Начала стучать форсунка. Какая-то начала лить на Камацу. Т-65 и бульдозер. Как проверить, в каком цилиндре форсунка? Нажимаем 4. Раз, два, три. Заходим в меню. Отключение цилиндра. 9 пункт. Но я уже знаю. И отключаем по очереди каждый цилиндр. Вот слушаем. Но я знаю, что у меня 5-й цилиндр. Перестала стучать. В 5-м цилиндре форсунка бьет.